подстилочку. Открываем. Очень тщательно запаковываем. Упаковано на совесть. Коробочку. В коробочке должна быть подставка. Видно? Подставка. Сколов нет, отличная. Все целое. И сверху, я так понимаю, защитная пленка. Отлично. Крышечка. Все очень тщательно упаковано. Собственно говоря, сам чайник. Все в целости. Единственный нюанс. Я заказывала на 800 миллилитров. Интересно, сколько сюда влазит. Наверное, 800 и влазит. Так, а теперь попробуем действуем.
Все работает. Красота. Спасибо братьям китайцам.